Итак, маленький мастер-класс, который нельзя даже назвать мастер-классом, как разжечь костер в природных условиях, чтобы приготовить бубен, потому что бубен важно очень просушить. Все это мы делаем в рамках подготовки наших уроков для курса про бубен. И когда я Алгизу задала вопрос, а как же мы подскажем нашим участникам курса разводить костер, он удивился и сказал: так это же элементарно, разве об этом нужно рассказывать? Друзья, нужно. Я уверена, Алгиз, что многие вообще не понимают, как разводить костер в природных условиях. Вот, ребят, смотрите, сухие ветки, под них вы делаете какую-то бумагу или там листву, то, что быстро воспламеняется. Обратите внимание, девочки, джентльмены, ну, я думаю, мужчины и так умеют разводить костер, а вот девочки далеко не все умеют разводить огонь в природных условиях. Пожалуйста, девчонки, тренируйтесь. Это обязательно вам понадобится для того, чтобы работать с бубном. Камлать на нем. Вот у нас бумага заготовлена, какие-то картонные там упаковочки. Все сжигаемое, сгораемое привозим с собой на природу для того, чтобы костер можно было быстро разжечь. Может, добавишь что-то? Да. Еще, если есть береста сухая, тоже очень шикарно. Она береста чем-то по своим свойствам похожа на тряпку, пропитанную бензином либо маслом. Вот такой прям очень хорошо горит. Вот. Так, и то, что нужно начинать все-таки прям с мелочевки. Ну, здесь как-то у нас все спонтанно. С мелких, и потом, когда оно разгорается, постепенно докладывать уже крупные. Вот, а еще маленький лайфхак. Вы можете взять одну часть бензина и одну часть тертого хозяйственного мыла. Смешать все это в пластиковой небольшой бутылочке и дать отстояться примерно сутки. После чего вы получите такой желеобразная жидкость, или как это сказать, мне непонятно, ну то есть что-то там. Да, и потом вы можете небольшое количество, прям буквально столовая ложка выдавливается из этой бутылочки, этой смеси хозяйственное мыло с бензином, и тогда очень быстро разгорается костер. Но это для тех, кто сомневается в своих силах развести огонь по-простому, по-деревенски, по-походному, как мы это делали с детства. Ну, а я вас приглашаю подписываться на наши каналы, ссылочки оставляю вокруг, и добавляйтесь на курс про бубен, про бубны,